Привет! Сегодня я хочу с вами поделиться обзором на часы командирские, которые я себе приобрел. Это часы для моей личной коллекции, так как командирских у меня еще нет. Да, я недавно делал обзор на другие командирские, модель 280-991, но мне они не подошли из-за своих габаритов. А как с размером этих часов? Часы достаточно массивные, на сайте производителя указан диаметр корпуса 42 мм. Согласно моим замерам, диаметр по безелю составляет 41,7 мм. Ширина корпуса в самом широком месте 42,5 мм, без учета заводной головки. Высота от ушка до ушка небольшая, 48 мм. Ремешок 22 мм. Достаточно толстый, 15 мм. Ремешок добавляет пару миллиметров толщины. Ну и выпуклое стекло. Масса на ремешке 95 грамм. Безель вращается в обе стороны. Заводная головка завинчивающаяся. Все как у амфибии. Разница в том, что эти часы имеют уровень водозащиты 100 метров, в отличие от амфибии, где этот показатель составляет 200 метров. В остальном все так же. Ручной и автоматический завод. Нет быстрого перевода даты и стоп-секунды. Часы выполнены в таком тактическом стиле, отлично вписываются в военный стиль. Разметка часов 12 и 24 часовая, как это принято в полевых часах. Минуты размечены цифрами только на безеле с шагом в 5 минут. На черном циферблате цифры и метки нанесены белой краской. Это создает отличный контраст и читаемость. На месте цифры 12 расположена красная эмблема в виде звезды и шеврона под ней. Красная звезда и надпись курсивом «Командирские» являются характерной чертой командирских часов. Неплохо также смотрится и секундная стрелка, также красного цвета. Остальные стрелки белого цвета. Часовая стрелка характерной для Востока формы стрелы. Окошко с датой расположено в положении 6 часов. Оно небольшого размера и смотрится вполне гармонично, не нарушая симметрию циферблата. Не знаю, было бы это лучше, если бы фон для даты совпадал бы с фоном циферблата, а даты были бы изображены белым цветом. Не возникло ли бы путаницы, когда дата читалась бы как час? Что думаете? В любом случае, как это сделано сейчас, мне нравится. В темноте стрелки светятся довольно ярко, но это только в самом начале. Метки светятся тусклее, и их свечения хватает от силы на 15 минут. Стрелки светятся дольше. Что приятно, даже секундная стрелка имеет светонакопительный состав. Обратите также внимание, что нулевая отметка на безеле тоже покрыта люминофором. В целом можно рассчитывать на то, что стрелки будут различимы в темноте до 1 часа. Заявленная производителем точность хода составляет от минус 20 до плюс 60 секунд в сутки. На практике часто эти значения лучше. На приборе в положении циферблатом вверх показания плюс 16 секунд в сутки с небольшой ошибкой хода. Амплитуда 305 градусов, что является хорошим показателем, насколько я слышал. Каков итог? На меня часы произвели приятное впечатление. Им бы однонаправленный безель с щелчками вообще было бы супер. Особенно с учетом их цены. Часы не на маленькую руку, имейте это в виду. Если размер вашего запястья 17 см или меньше, постарайтесь примерить часы перед покупкой по возможности. Также часы довольно толстые, 15 мм. Но пара миллиметров это выпуклое стекло. Да, это акриловое стекло, и оно царапается. Но у меня уже есть опыт полировки царапин, это не проблема. Мне даже не к чему особо придраться. Сейчас не будем про старый механизм и отсутствие инноваций. Это отдельная больная тема. В общем, часы и сам ношу с удовольствием и вам рекомендую. До новых встреч!